16 година, і просто тут справжній едемський сад. Надзвичайні красуні, одна з них це лавіка. Ну а ще до нашої компанії приєднаються дівчата, які будуть презентувати свої українські бренд. Тому будьте на поготові, зараз. Будемо не тільки насолоджуватися красою, а й ще будемо отримувати величезні поради, дуже потрібні поради, як вот, відкрити своє виробництво. Вот так салі розстрілялися в цвітняки. А ми також з вами ще й поговоримо о том, що ж вигідніше, все ж ізготовлять одежду или же обувь. І ще, звісно, будемо виясняти наших дівчат, сколько денег нужно для того, щоб вложитися в український стартап бренд одягу. Ганна Сокол, Юлія Ольшевська та Олена Фойна. Команда проекту Wannabe. Це бренд модного одягу, що родом з Одеси. Проекту лише півтора роки, але речі вже успішно продаються в шоурумах як України, так і за кордоном. Дівчат привіт! Я вот смотрю, здесь так много всего интересного для меня лично И костюм красивый И, кстати, вот он в стиле, я бы сказала, больше делового В нем в университет, в аспирантуру, на работу, в конце концов И здесь есть для Сани То -то, лайк тоже чем щ... поживиться То есть женское тебя для Сани, это сейчас новое Добре, а деловые стиль для Лавика это шорты За шорты, я так понимаю, так или да, нет? Да, да, шорты Ну, ну Лавика, ты меня сегодня дивуешь очень сильно Ну, добро, ты знаешь это больше на таких рычаг, я слушаю это дальше Девочки Рассказывайте, почему а, конкретно вот многие да, дизайнеры а, изготовляют нечто, вот какую-то свою линейку, например, там, а, альтернативную одежду, или же исключительно стрит стайл а У вас здесь и деловой костюм, и для прогулок и пробежек все есть. Худи. Да, это худи, насколько я понимаю, похоже такая штучечка. Ну, оправдывайтесь, почему такая широкая выборка всего товары? Ну, вы знаете, кто-то выбирает для себя стиль одежды, mm -hmm. то есть дизайнеры выбирают, каким образом себя проявить. У нас все-таки больше бренд, у нас больше не про и самореализацию дизайнера, mm -hmm. а, поэтому мы для себя выбираем стиль жизни определенный. И пытаемся этот стиль жизни максимально облегчить тем девочкам, которые его поддерживают. Mm -hmm. А какая девочка, э, насколько я понимаю, вы изготавливаете пока что женскую только одежду? Пока да. А опишите образ девочки, которая одета в... We Я бы сказала, что девушка, которая одевается в Бианаби, mm -hmm. это девушка, которая этот костюм одевает утром с кроссовками и идет по своим делам в университет mm -hmm. на какие-то встречи и так далее. А вечером у нее в багажнике всегда лежат каблуки, которые она может переодеть mm -hmm. и с этим же костюмом пойти дальше на Любой То есть вы хотите сказать, что этой девочке обязательно должна быть машина. А если есть машина, значит, должны быть деньги и на дорогие аксессуары. Собственно, значит, целевая аудитория у вас девочек, так сказать, побогаче. Нет, нет. Или в котором тоже есть обувь. Или биг-сайз сумка. Это я к чему веду. Расскажите о стоимости своих изделий. Полноценный костюм двойка, твит, Шорты или юбка с отлично сидящим пиджаком стоит 2750 гривен. Mm -hmm. Свитшот 1350 гривен. Мы стараемся удерживать цены на доступном достаточно уровне, так как понимаем, что в стране кризис, у всех mm -hmm. кризис всем нелегко, но все хотят быть красивыми и стильными. От этого никуда не уйти. А мы жертвуем сейчас своим временем, да и хотим просто выйти на улицу нашего города для того, чтобы узнать, а какую марку одежды предпочитают носить наши красоточки, а может быть они и знают про ваш бренд. Давайте сейчас послушаем. Вы покупали речи онлайн, а больше в Инстаграме? Напевно, не. нет. Нет, То я знаю, що тобі прийшлють. Купувала би. Чому ми маємо переплачувати за якісь іноземні бренди? Чи можна довіряти фоточкам, які викладають в інстаграм? Не довіряю, тому я нічого не купив. Не завжди можна довіряти. На деяких сайтах можна, на деяких ні. Багато хто хоче заробити хитрими шляхами. Український свічок. Скільки ви заплатили за нього грошей? В районі 400-500 гривень. Можливо, тисячу 200 десь 250 гривень. 500, не більше. Не більше тисячі. Якщо це буде. Э, гарный свешот, ну, с такой окраской и узорами, какими не подобается. Не знаю, ну, 10 75. Скажите, у вас есть шоурумы, где можно все это примерять, удостовериться в хорошем качестве, в плотности материала? Или исключительно онлайн э, вы работаете пока что? У нас есть шоу-румы, у нас даже есть уже представительства, и мы продаемся в ритейлах. Конечно же, люди, мы делаем все для того, чтобы у людей появилась возможность, была возможность прийти и примерить эти вещи. Потрогать, оценить, померить. Конечно, вернуть, если вдруг что не так. Но, как правило, такого не случается. Мы сейчас берем курс на то, что мы хотим немножечко дифференцировать свои цены, потому что действительно есть регионы, есть разные уровни дохода и если мы видим что у нас есть публика которая нравится которым, которым нравится наш бренд то мы хотим сделать так чтобы все имели возможность mm -hmm. себе что-то приобрести а вот по вашему собственному мнению все же что выгоднее продавать одежду или обувь дело в том что одежду проще mm -hmm. заказывать в интернете ну мы в основном все-таки в первую очередь в интернете продаемся и ну, естественно, ее проще изготовить. Mm -hmm. Проще количество, проще модели. Mm -hmm. С обувью все намного сложнее. Тем более мы только начали этим заниматься. Но я думаю, в дальнейшем э, тоже займем какую-то такую нишу с обувью. Mm -hmm. Девочки, спасибо вам за ваше присутствие, за то, что вы были с нами, за то, что вы объяснили Сане толк вообще в моде, женской красоте, смарт-кэжуала и разницы глэм-кэжуала от смарт Я все равно у девчат начинается жизнь в шоу-бизнесе, и они будут танцевать, спевать и сниматься в фильмах. Пропоную встретиться ровно за час. Адже у продолжении стартап-шоу с Нескафетер в одном на тебя ждут креативные идеи, невероятные факты и несподівані арт-проекты. Из невероятных фактов, например, дальше у нас в эфире гигантская резиновая утка-путешественница. Не спрашивай. Ты про що? Расскажу через час. джепек <laughs> зображення Не можно будет купіювати И еще много сюрпризов. А еще умная Майка, которая следит за вами. Да, а мы будем за вами следить ровно через час.